выбор это на нас там борьба идет, а женщина стоит на сцене и рассказывает вам каких-то вещах лично. Скажите, пожалуйста, а что такое выбор, как вы считаете? А в ответ тишина. Что... Я приблизительно вам продиктую намерение. Многие люди, большинство, приходят для того, чтобы как-то улучшить свое состояние, потому что оно ну, не очень хорошее в вашей стране, общее, материальное. Согласны? Ну это правда. Но все-таки я думаю, что есть такие люди, и они думают о том, а как будут жить наши с вами дети в будущем. И я бы не хотела вас здесь мотивировать, потому что я, например, думаю о том, как будут жить мои два сына и дочь, моего сына практически столько же, сколько кандидата, который стоял. Видели, как он волновался? Ну вот вы заметили? Он не знал, что вам сказать, почему? Потому что ему очень хочется вам сказать, поддержите меня, но просить об этом очень сложно. Почему? Потому что многие сидящие в зале уже ни во что не верят. Семьи. Согласны? Вот именно поэтому я, наверное, хотела свое начать выступление как-то по-другому, выйти выйдя на эту сцену в, виде, в класс, я начала с себя. И я думаю, это правильно, почему? Потому что у меня всего 20 минут времени, я вам пообещала это. И я думаю, что если мы возьмем в материал, который вы, выйдя из этого зала, будете читать, а читать вы будете его дома, людям, которые находятся в этом зале и решили для себя поддержать нашего кандидата, его биография, она не